Сегодня мы выучили новое слово магии «огненная стрела». И Александр сейчас покажет вам, как это делать. Вот костер. Вроде бы все хорошо. И сейчас Александр сделает магический вызов. Давай! Йо-хоу! Чуть-чуть поменьше, Санек, возьми, а то было как просто большая. Ты дебил. Блять, ты дебил, мне аж жарко стало. Чувак, я говорю, аккуратнее, она вся. Говорю, говорю, Санек, блядь. Уля, ты сделал. Да блядь! У меня твой телефон. Я сейчас его кину. Чувак! Не надо. Она ебенячая. Ты видишь, какое пламя? Ты сейчас еще этим ебанешь. Вообще пизда. Давай, обходи. Сейчас, погоди, вот это. Подожди. Сейчас, погодь. Давай. Посох. Посох огня! Ебать. Давай еще раз. Давай. We were brothers, we were on a